Всем привет! Вы на канале Елена Франции. Начинаю новый влог в семье Дюмонов. Спасибо большое, что зашли и подписались. У нас начались наши каникулы, то есть детские каникулы. Теперь 2 недели Владислав будет в школе, дома. Муж еще работает целую неделю, а потом будут настоящие каникулы. Но мы дома уже не сидим, решили съездить в одно интересное место и посмотреть. Это место мы уже посещали несколько лет назад, но Владислав был совсем маленький и не сильно что помнит. Так что мы берем вас с собой, и кто хочет, поехали с нами на прогулку. Сегодня немного пасмурно, но очень тепло, 25-26 градусов. И так как суббота, все французы куда-нибудь едут. Кстати, очень скоро во Франции праздник Туссен. И вот мы сейчас проезжали, я не успела снять. Многие садоводы выращивают хризантемы, потому что Туссен — это праздник всех усопших, то есть когда французы идут на кладбище, приносят цветы, вспоминают всех своих родных, родственников. И вот сейчас мы проезжали такое поле с хризантемами красивое. Если еще попадется, то вам обязательно поснимаю. Ну вот мы добрались до места. Это деревня, которая называется Манон. И почему мы сюда приехали? Потому что мы хотели посмотреть старинную деревню троглодитов. Это жилище в скалах. Так что пойдемте с нами. Здесь вот такая красивая церковь. Она, кстати, сегодня открыта. Но в церковь я вас водила уже много раз. И нам нужно подниматься наверх, на самую вершину. Мои мужчины, как всегда, впереди. Ну а я любуюсь красотами. И вы представляете, как нам не повезло. Здесь что-то произошло. Небольшая скала разрушилась, и французы все закрыли. И мы не можем ничего посетить. Вот здесь, посмотрите. Все закрыто, и людям вход запрещен. Там было очень красиво. И теперь, скорее всего, посещения не будет. Ну что же, мы не расстраиваемся. Мы пойдем посмотрим деревню и поедем дальше. А хотели мы подняться вон туда, на самую вершину. Может быть, вам видно. Ну, значит, нам туда не надо. Какой домик интересный. В этом году такая погода, тепло, и даже и не верится, что через 1,5 месяца уже Рождество, и что нужно уже начинать готовиться к Рождеству. Сейчас проходили возле леса и видели такие специальные растения, которые мы собираем на Рождество. Я вам в прошлом году показывала видео, называется бу, специально для Рождества. И так в голове пумс, что мы их скоро будем собирать. Посмотрите, какая здесь красота кругом. И не верится. Я вам не помню, рассказывала или нет, когда приехала первый раз в Прованс. И на Рождество мы жили в городе Ними. И мне было так смешно и необычно, потому что было тоже очень тепло. И французы начали вывешивать новогодние украшения на дома. Пер Нуэль, это Дед Морозы, на окошко у них подвешивают всегда. И я всегда смеялась. Думаю, ну какой может быть Новый год, какое Рождество, когда такая жара. Ну вот, так бывает. Сибирячки, конечно, это все странно. А теперь ко всему привыкаешь. Для Дюмонов ничего невозможного нету. Мы решили подобраться. Вот сколько народу здесь. С другой стороны к нашим жилищам троглодитов. Так что попытка номер 2. Влад уже рассматривает какие-то карты. Это все жители
животные, которые проживали. Вот такая красота должна нам, в принципе, открываться. Ну, сейчас посмотрим, куда мы доберемся. Вот я про что говорила. Это вот такие веточки с красными ягодками, которые собирают на Рождество и ставят в вазу. И я их собирала и ставила. Только я назвала их Бу, а они называются У. Я немножечко перепутала, муж меня исправил. И уже французы начинают их собирать, потому что они достаточно редко их найти в самом лесу. Лес здесь такой мистический, красивый, а воздух просто замечательный. Я спросила у мужа, как называются эти деревья. Оказывается, это тоже разновидности дуба. И во Франции существует, он мне сказал, всего 3 разновидности дуба. И вот этот тоже с маленькими листочками. Мы подошли к маленькой церкви. Сейчас мы ее посмотрим. Вози, Влад. Мы отправляем Влада первого, как первопроходца, разузнать, что это за церковь такая красивая. Сама эта церковь закрыта. Да, так как она в таком месте находится, ее, чтобы не разрушали, ее закрывают. Вот так она выглядит. Это церквушка с этой стороны. Чем неудобно гулять в лесах Прованса, это то, что постоянно идет охота и слышатся выстрелы. Вот муж мой всегда роле по-французски ворчит роле, что охотники, они, конечно, простым людям не дают гулять, и постоянно нужно быть осторожными и смотреть таблички, где проходит охота, а где не проходит охота. Мне, конечно, тоже это было очень странно, потому что здесь могут охотиться, вот видели, поля какие-нибудь, простые поля, виноградники, и можно увидеть спокойно охотников. Вот такие. У нас охота, это значит где-то в глубине леса, в тайге, для меня лично, для сибирячки. А здесь, во Франции, охота на простых виноградниках. Но все-таки нам удалось добраться до домов троглодитов. Посмотрите, какая красота. Вот это да! Очень я люблю посещать такие места. Ну а муж, археолог, это просто обожает. Какая красота открывается. И какие скалы. Я сейчас буду говорить шепотом, потому что меня муж предупредил, почему сюда не пускают никого. В принципе, нам нельзя было сюда заходить, потому что вот эти, посмотрите, блоки скал, они падают. И это очень-очень опасно. И поэтому, в принципе, сюда вход запрещен. Но я рискнула поснимать для своего канала Елена Франц. Муж ругается, потому что люди, молодежь, они кричат, а здесь, в принципе, кричать нельзя. Посмотрите, сколько камней скатывается. И вот поближе подойти, чтобы вам показать всю эту красоту, в принципе, он меня не пускает туда. Муж не пускает. Муж меня просит поснимать побольше, наделать побольше фотографий для его новой книги и объясняет мне, что вот в этих скалах везде жили люди. Мы нагулялись, мужчины мои устали. Мужчинам лишь бы погулять и покушать. Они взяли свои любимые печенья. Кстати, я вам еще их ни разу не показывала. Сейчас я покажу. И лопают у меня сидят, а я пойду съем яблочко. Влад с Александром обожают вот эти печенья, песочные печенья. Они называются очки, если перевести по-русски. И это lunettes de Roman. Роман.
Они бывают с различным начинкой. Здесь варенье или чаще всего персик, земляника или черника. И еще у меня здесь что на пикник. Ну, это не пикник, это перекус, то есть гуте по-французски в 4 часа. Я вам ни разу не показывала, обожаю вот эту водичку, которая называется ипар. Она с магнезием, с большим количеством магнезиума. Сейчас я вам скажу, сколько здесь магнезиума. Вот я нашла магнезиума 119 миллиграмм на 1 литр. Я ее не всегда покупаю, но периодически обязательно покупаю эту водичку. Приехали к свекру и свекрови. Они только вернулись из Испании. О, какая красота. О, c'est joli, а? И они нам показывают новую печку. Сейчас очень популярны такие. Вот такие современные штуки, чтобы отапливать дом. Мне старинные больше нравились, но вот это отапливает весь дом. И очень многие французы меняют теперь свои красивые старинные камины вот на такие современные печки. Но наши свекровь поменяли из-за того, что они стареют, и чтобы не заказывать как бы дерево, чтобы отапливаться, да, я уже забываю по-русски слова, они вот заказали вот такую маленькую печку. Лильян у нас, как всегда, работает. Он чистит испанскую фасоль. Comment s'appelle? Haricot. Haricot? Haricot, испанская фасоль. Et quel plat vous voulez préparer? Ça fait bouillir, ça, c'est tout. Он говорит, да, сейчас. Comme un haricot vert, pareil. Просто-напросто отварю, как зеленую стручковую фасоль. И будет ужин такой. Бабушка привезла из Испании подарки. Это готовится уже на день рождения Влада, потому что у него день рождения 31 декабря, в праздник Хэллоуин. И поэтому она накупила в Испании всяких штучек, чтобы украшать стол. Красота. Я спрашиваю, как она функционирует. Они тут все кричат. И она мне показывает, что не нужно никакого теперь дерева, а вот в такие маленькие. У меня рука не пролезает. Комаузовая пицца. Вот. Я хотела вам показать. У меня руки сильно толстые. Вот такие маленькие биечки из дерева. И вот такими бийками будет отапливаться. И c'est très chaud, non? Вот. Свекровь говорит, что очень много тепла дает. Et c'est dans tous les chambres, Daniel? Я спрашиваю, что это отапливает весь дом. Она сказала, отапливает гостиную, коридор и ванную. Мы попросили включить эту печку, посмотрите, не видно, но маленькие эти штучки из дерева падают, и сейчас она должна, в принципе, зажечься. Я спросила, сколько это стоит. Стоит это достаточно дорого, потому что вот это керамика настоящая, и стоит это 4600 евро, но регион Экс-Ан-Прованса дал 300 евро за экономию энергии, как бы премию такую. И можно, конечно, ее брать в кредит. Так что я вам обзор нового отопительного прибора сделала. Сейчас она зажечься должна. Вот, посмотрите. Влад, степле, она зажглась, как красиво. И у нас в гостях брат, 2 брата. Салю. Как они стали похожи. Je dis que 2 frères, et ils sont trop ressemblés maintenant. Потому что Стефан, он на диете, чтобы танцевать свою сальцу, он потерял. Tu as perdu combien de kilos? 10 килограмм. Pendant combien de mois? De suite à une semaine. А? Une semaine. 1 kilo par semaine. И он ходил к врачу,
1 килограмм в неделю он потерял. 10 килограммов уже. Ой. C'est bon, tu es bon. Он говорит, теперь все, мне нужно было, врач сказал, потерять 10 килограммов, и теперь все нормально. Ну вот, пообщались мы с родственниками, хорошенечко посидели, попили аперитивчик, а теперь едем домой ужинать. Приехала еще племянница. Ну, в следующий раз я вас с племянницей поближе познакомлю. А сейчас я буду с вами прощаться. Всем большое спасибо, кто остается с нами на нашем канале Елена Франц. И до новых встреч в Провансе. Подписывайтесь, мы вам очень-очень рады.